Всем доброго времени суток! Мы на канале Осень жизни. С вами я, Тамара. Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я буду готовить смесь для ингаляции. Для приготовления этого народного средства нам понадобится всего 2 ингредиента: чеснок и сода пищевая. Для приготовления этой смеси нам всего понадобится 6 вот таких зубчиков чеснока. Их можно мелко порезать или выдавить через чеснокодавку. Я уже приготовила вот 6 штук чеснока. Потом налить в маленькую кастрюлю стакан воды. Вода уже закипела. Как только вода закипит, отправляем туда чеснок. Закрываем крышкой и томим на слабом огне в течение 5 минут. После истечения 5 минут кастрюльку надо ставить на стол, укрыться одеялом. Нагнуться поближе к кастрюльке, чтобы пар нигде не выходил. И только тогда открыть крышку и бросить туда чайную ложку соды. Вот это уже ингаляция готова. Сразу глубоко вдыхать не надо. Можно сильно закашляться. Когда привыкнете к пару, начинайте дышать попеременно. 2-3 раза вдох через нос, медленный выдох через рот. 2-3 раза медленно вдыхать через рот и выдох через нос. Дышите, пока сохраняется тепло. Потом вытрите лицо от пота и быстро в постель. Такую процедуру можно делать 2-3 раза в день. Эффект лечения сводится к дезинфицирующему, очищающему действию смеси. При вдыхании паров этой смеси мокрота разжижается и выводится из бронхов и легких. Вот таким народным средством я сегодня познакомила вас. Всем всего доброго, всем здоровья, всем до свидания.